Вот такое доброе утро. второй день выезжаем из села Городыще Вот у нас уже тут мы поднялись сейчас спускаемся. Наверху была церковь, остался только флаг. 1850 какой? Семый. Семый рик. Церковь. Колокол он висит. И памятник Карлу Марксу, по-моему. он стоит. Больше тысячи погибших. Шумейка тут в яру. Сейчас будем спускаться, посмотрим. Плюс монумент. это где посередине крест Мы сейчас здесь находимся Место загибели генерала Кирпоноса Место гибели генерала Кирпоноса Красным направление движения колонны Войсковой Рады А черным с крестиками ромвиками Это немецкие танковые части река Сула обмелела вот так вот Ходим до колена итак находимся в селе Хорошки в данном помещении а это разрушенное здание Помещика Щербатова в 66 году снимались фильм Свадьба в Малиновке. Вот в таком оно плачевном состоянии сейчас неузнаваемом. Можно посмотреть фильмы, посмотреть какие-то эпизоды отсюда. Здесь это снимали. Идут реставрационные работы. Выкупили, чем оно в частном владении сейчас находится. Власть меняется, как говорится в фильме. сколько тут получается? А тут третий этаж или уже второй? Нет, два, а тут пора какая-то тот Да. Mm. Именной кирпич Щербатова. А, тут была школа еще. состояние. А вот это новое, что то построили. Вход какой-то. Вознесенская церковь, 1805 рик. 805 рик. Соединяю, что катурно, прямо кутно. На... Склонник плане пролегачем, с трех стрин, на пивкруглыми, и притвор. Так, есть. Есть. Одноглавый, зруновный купол, был заменный. 805 год. 200 лет да, уже считай стоит тут? Пластиковый вихрь, да. да? Да, да. Соленые озера. Полтавская область. Лубинский район. Село Березоточи. Лята Покровська церква, побудована козаками в далекому 1795 році. Mm. У 1866 році храм пробудували і в такому вигляді він до приїхав удячний. У 1918 році церкву закрили, головний хрест зняли, і відвезли. А заробила вона знову вже під час метії купації. Лекарственный сад. По кварталам, в каждом квартале он расписан. А вот Старый дуб. Не знаю, тут все, наверное, растения целебные какие-то. Да? Нет. Мы сейчас будем выезжать и как раз вот мимо девятого пункта мы будем проезжать в ту сторону. и Я сниму на угол. Сейчас я... нет. не надо. Ботанический рассадник. Вот это мы сбоку. Девятый пункт. Девятый вот этот, где пеньки начинаются. А там рядками лекарственные растения посажены. И там тоже. И теплица он, кстати, есть. Чуть дальше проехал. Вот это, по-моему, шалфей. А вот это что-то уже убрали. И опять-таки теплицы. Алексей, какого рода церковь? Ну, церковь Свято-Успенська, 1914 року. Хоча, можливо, і не такого. Спасибо. Історики путаються, точно даті. Дуже схожа на церкву в заточені, але там така тільки е, синього е, то, небесного кольору, да? а тут біля. Так, да, похоже, така. Але дуже схожа. Мабуть, це невідомий, невідомий архітектор один і той. же. В общем, на Марский монастырь мы не попадаем. Нету времени. Он находится он на той горе. Отсюда купола видны. Едем в Лубны. Опа! Доехали до Лубнов. 988 лет. В Полтаве 1100. Так что по указу Петра Первого 300 лет назад это мы приехали с той стороны. Был основан тот огород. А сейчас там 50 гектар целебных трав. Лекарственных. Вот. Доехали до Лубнов. Если так вот сделаем. О, сейчас едем там на станцию и в Полтаву в 9 часов у нас поезд едем в Полтаву на этом двухдневное путешествие окончено спасибо что смотрели до свидания